Всем друг банана, братишки, сестренки. В этом ролике я буду играть в игру про мотоцикл. Опять же. Может, Roblox я хотел снять, но там... Я хочу снять, когда... Ну, наверное, уже будет это. Чтобы вы поняли, где я. Я просто несколько дней прохожу обе без... Как несколько? 6 дней? Понятно. 6 дней прохожу эту обе, пытаюсь его пройти как-то, но не очень получается. Сейчас там на 61-м, это невозможный уровень вообще. Так это называется, этап называется интенсивный. Он синенький. 61-й я научился проходить, но он так и не прошел, потому что на самом последнем элементе упал. Как на самом последнем? На предпоследнем. Короче, поняли, наверное. Короче, те, кто играл, поймут. Там 4 или 5 элементов. Я вот эту лестницу, третий элемент. Там какой-то прыжок. Или это другое, потому что я сегодня играл в другое обе. Просто, типа... Столько говна обе встретил, потому что они просто одинаковые. От одного разраба, знаете, что там меняется? Знаете? Первая обычная анимация, вторая необычная, третья обычная, четвертая необычная. Это все игры от одного разработчика, они абсолютно одинаковые, абсолютно. Там только анимация бегать через раз. Да. Как побить рекорд? Я за кадром. Скажи, Нинджа, по телеграм, который постоянно отвлекается. Это, кстати, из-за него я упал. Телеграм когда-нибудь просто удалю. Тихо. Ва! Пудика почесала. Так, ладно. Задний ход. Мяу. Удивительно, сейчас повезло, кстати, очень. Там мордочка. Так. Тихо. Это должно было, мне кажется, не так было его пройти. Я не могу. 24. Проехали. Блин, почему меня не полностью видно? Да, понятно. Опять что-то скидывают. Оба. Оба. Пихухи, мамы. Чё? Ладно. Ща, короче, завладели на канале мемасики про бункер. Почему я сейчас на данный момент записываю? Я уже пересмотрел второй раз. Сейчас уже смотрю середину первого, все мемасики закончились, потому что я пересмотрел его. Как так-то я третий раз пересматриваю, но мемный раз был именно когда я в прошлый раз пересмотрел, то есть вчера еще пересматривал. Вчера 110-ю серию смотрел. Потому что позавчера я успел посмотреть только 109-ю. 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 Какого? Не нажимал все это время.
не всегда, когда запись FPS в 2 раза меньше, пинг в 2 раза больше. Как же меня бесит свет, который сейчас на заднем фоне. Говнозапись. Говнозапись. Опять вылетела. Опять у меня рот не видно. Блин. Может, не так повернуть? С таким углом. Что так, кстати, не видно. Тихо. Тихо, мама. Блин, а? Аккуратно. Правильно. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Как же я ненавижу, если я двинусь, эти наушники двинутся. У меня наушники сломаны просто. И постоянно ломаюсь. Говно наушники, короче. Хочу снова беспроводные, которые мне прослужили полгода. Которые причем не сломались. Как же я ненавижу тупой Телеграм. Понятно. Сейчас будет завершать. Проехали. Наверное, тупой телефон. Не. Как же я ненавижу тупой телефон. Проехали. Кукарикура. Нет! Как обычно 6 FPS. Ненавижу тупой телефон, потому что
Свет наконец не видно. Да, не видно. И уже. Не. Как рекорд? Ладно, все. Надо пройти это. Аккуратно. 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 Ты можешь обратно. Ты можешь аккуратно переехать через эту фигню. Ну что ты сделал? Спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока.